Она еще танцевать не будет. Да? Да, если вы с ней будете танцевать, то она будет. Вот, просто вот переступайте с места на место, и она будет переступать. Да. Таня, мне дразни, это костюм, что будет снимать? Не, малыш, иди сюда. Он еще не кушает. Моя Гоша принесли витамины. У моего сегодня в гостях ребята из ТВЦ. Скажи, Никита, что ты принес? Вот 2 года назад снимали, когда Мартина родила, сейчас приехали снимать новое пополнение. Это самый позитивный канал ТВЦ. Они всегда за позитив. За какой-нибудь всегда приезжают. Да, мой Гоша? Скажи что-то в камеру ребятам. Скажи им доброе утро. Скажи, Никита, ты точно все яблочки отдал? Я сегодня погода тоже не очень. Но мою Гошу с Пушкиным выпустили погулять. Моего хотела дать интервью. Смотрите, друзья, как он уже. Одна нога, конечно, мешает ему. Одна нога мешает, он так и отбыкивается. Скажи, он еще не умеет 4 ногами передвигать. Опа. Побежал. И как весело бегает. Моя Гоша все равно уводит. Подарки все взяла, яблочки съела. Подводит только, когда вкусняшки видит. Так что, друзья, все хорошо, но начинается дождик. Начались каникулы школьные. Малыш, иди сюда. А попить молочка? Так, стоят. Повела. Да, не уходите. Только встал. Давай, что нужно? Ушла. Сейчас подойдет. Аргош. А, сейчас на яблочко. Никита опытный. Аргош, идем сюда. Ровно 2 года. У Никиты это была первая съемка в Тайгане. Когда мы его рожала, друзья, можете. Я прикреплю ссылочки на те видео. И посмотреть. И тут, конечно, ребята не смогли. Узнав, что моего опять родила. Причем в тот же самый. Ой, как бежит, в тот же самый день родила. Идем, держи. Давай яблоки. Смотрит, скажи, на один кусочек. Я скажу, может, и не подойду. Идем. Дойди к ней. Ему же можно зайти? С Алексеичем. Да заходи уже. Пишет. Блин, Макс.
Правда, он на Пушкина похож? Ага. Скажи, я без яблочка попозирую. Походу пользуется. Сейчас, наверное, тоже будут их в вольер закрывать. Опять спрятала. Едет Олег Алексеевич. И сейчас будем снимать. Да, вроде мы на улице, да? Ну, на синхроне это да. На синхрон, да. Увидела Олега Алексеевича. Разрешила нам зайти в вольер.